Всем привет, здравствуйте. Сегодня канал YouTube, наш канал Ведо 2.0 Свислач. Представляем вам наши конструкции наших учащихся. Первая конструкция называется у нас кусачка, которая кусается. Погодите-ка. Сейчас продемонстрируем вам. Так, автор Александр. Так, следующая конструкция его же, Александра. Сейчас Это я вертолет, подключу. который называется X. Как он называется? X-Step. X-Step? Да. X-Step 3.0. Так. Сейчас, погодите, сейчас вы узнаете, что он может. И следующая конструкция. Ромка сделал. Поставить, а то- Ромка сделал нам осу. Вот она оса, которая будет тоже Летать вокруг, и датчик будет летать, замечать гудеть и так движение. далее. Да, сейчас мы вам покажем. Цветок будет что он замечать может. движение осы, когда она будет прокручиваться. Погоди, стой. Когда она будет находиться, Сейчас я все сделал, погоди-ка. Она будет производить звук. Так, Или цвет. Или на датчике поменяется цвет. то есть сначала мы давайте начнем с Маленькую скорость большого поставь. с вертолета. Ну давайте продемонстрируем. Маленькую скорость В поставь. Забыл, как... вертолете 10 функций. Начинаем, то есть подключаться к нему. Это очень легко делается благодаря Веду 2.0. Здесь может в данной функции, в данной программе моей, здесь можно сделать, чтобы она крутилась в эту сторону, в эту. Дальше можно включить, чтобы здесь мигало, то есть разные. Мигает. Почему она мигает? Мигает, потому что я включил разноцветные функции. Просто Потом- как цветомузыка. Кстати, Да? Потом здесь кстати, можно ты забыл сделать- показать в кусачке. Ну, мы Дай, покажем, дай. мы покажем. Потом есть второй режим, который тоже только из 2 цветов. Дальше. Мы включаем эту программу, которую нажимаем на кнопку, и здесь выключается. Ага. Вот как. Дальше удивлен немного. мы идем к музыке. Вот такой. Первая. Вторая. Он удивлен просто. Вертолет. Может включить еще движение? Ну вот, полетел наконец-то. Реально он летит как бы. Вот. Магия монтажа. Все, хватит, положи сейчас информацию, я боюсь. Ну хорошо. Значит, палец. Потом. Не сюда. Рома. Дальше идем. Магия монтажа. Такой типа автопилот. И мы сейчас переходим к интересным кусачкам. Кусачки. Кусачки. Кусачка. Единственное Вы число. говорили, что это будет называться челюсти, да? Ну, челюсть. можно назвать. Кусачки. Но, к сожалению, прошла Ну, тут небольшая критерий авария. прочка. Ну, ничего. Так, идем к кусачкам. Так. Включайся. Кстати, придумала Саша Да, а я программирую. Цимбалюк. символюку. Вот, интересно, сам придумал. Молодец. Программист Денис Зачковский. Да, Денис Так. Зачковский молодец. Потому что у меня на телефоне не Включаем тянет. функцию интересную. Кстати, телефон, наверное, Включай не движение. зафиксирует. Сейчас. У меня тут лампа работает. Ну, типа это Ну, вспышки. можете отключить, чтобы Я не увижу, как лампочка мигает. Хотя нет, теперь увижу. Можешь повторить? Да, Повторить? можем повторить. Смотрите, повторить. вот отключается сначала. И всем тихо. Сейчас я вам покажу, что есть режим. Можно отключить свет, чтобы было видно очень хорошо. Ну, попробуем выключить свет. И просто смотрите, молчите. Мы включаем режим. И когда мы говорим, эта лампочка, она, получается, Меняет цвет. меняет цвет. Смотрите, вот мы затихаем. Теперь говорим. И тут лампочка, она мигает, то есть делает разные, так бы так сказать, Движение. цвета. Меняет свой цвет. То Дальше. есть говорим в микрофон. Действие самое главное. Когда он... И через И Bluetooth. самое главное, это... Подожди.
Стоп, стоп, стоп. Погоди-ка, а что с резинкой? Надо- А, заряд. Нет, надо вот так сделать, закрыть, только теперь оно будет работать. Стоп, подожди. Так, растянуть. Твоя помогу. Надо держать. Наши пасеки уже немножко, да, износились, как бы, получается. Не, потому что в этом же положении выключили. Из-за Понял. этого оно так и осталось. Ага. Приходится сейчас там немного... Ремонтировать. Да. Технические... Неполадки. Да. Как смешно, Рома. Давай, врубай нафиг. А, где тут? Надо еще в расколбас включить. То что-то не закрепилось у нас, да? Да, вот так, так, резинка доделана. Все, врубаем. Во, все, Ну, Нет, вот так хорошо видно, да? Что робот скорость собирает? больше надо. Блин, ну 5 спало. Во. Только... Надо рот Вот, закрыть, вот, все. вот. О, Вот, все. наконец-то, И наконец-то. когда мы добились разговариваем, результата. я опять это включил функцию. Ну, включил, хорошо. Так, И смотрите. Датчики. смотри-ка. Давай, проходи к датчикам. Давайте отсюда. Давай. Вертолет Включай. наш отъедет Включай. в сторону. Ну, это, похоже, звук от пчелы почему-то. Тихо. Во, видите, меняет. Ага, то есть закрываем, меняет цвет. Ну, прекрасно. Интересно. И теперь давайте мы перейдем. А еще раз, Включите свет. еще раз продемонстрируйте. Это вот как нажимаем. Надо включить специальную функцию. А, функцию включили. Ну, попробуй закрыть. Угу. Ясно. Самое главное. Хорошо. Теперь давайте перейдем к Роминой постройке. Это Оса. цветок и Это оса. иногда может улететь. Так, давайте, чтобы не мешал наш вертолет. Так, включайся. Давай. А кто опять подключился? Это кусачка. Тогда Я все, включаешься. все, погоди, Рома. Все, подключилась. Вот, подключилась. Давайте приступим. Только для этого нам надо сменить программу. Микропрограмма, да? То есть программа наша, да? Эта программа легкая, здесь, Скорость маленькая. ну, получается, скорость маленькая и... Надо скорость и Не, движение. маленькая эту скорость я поставлю. Так, Кусачки наши, да? да. Вот. Здесь маленькая, получается, микропрограмма. Здесь 4 функции. Одна уже банальная. Отключение лампочки. Дальше здесь... Ты пчела. Я пчеловод. Ну, пусть полетает пчела. Здесь И можно... датчик, когда получается... Вот. На самом деле нужно сделать так, что этот датчик, который здесь находится, должен посчитать 6 раз, к примеру, пчела пролетела около него, не пальцами должна работать. Я говорю, не пальцами должна работать. Должно от пчелы работать, понимаешь? Ну, сколько раз ты сделаешь, чтобы она прокрутилась? Потом далее двигатель должен в А другую что потом сторону. должно быть? В другую сторону, например, лететь. Понимаете? А он поставил только в одну сторону. Ну, просто не доделали, значит. Ну, ничего И тут страшного. нельзя, Мы в прошлый тут нельзя раз... движение делать с помощью... В прошлый движения с раз, помощью когда датчика. делали такую конструкцию, нет, можно. При помощи датчика именно так. Вот, теперь нормально. А если включить быстро, то будет плохо. Разрушится. Да, Пчела слишком быстро разгонится, и все Ну и что, в другую сторону, когда она полетит? здесь нельзя, потому что, вот, Ну смотрите, ясно, вам сейчас значит мы не покажу. разобрались до конца. Нет, разобрались до конца. некоторые- Нет, подожди, нет, подожди, нет, подожди, у дай. нас не получилось. Смотрите. Вот мы вам продемонстрируем другую сторону. То же самое, только тише. То же самое. Да, другая сторона. Убери это все это. Ну, работает. То когда мы первый раз запустили, то она Ну вот. звонилась. Ну такие наши конструкции. Сегодня у нас 20 20 сентября, да? Ну, вот наш кружок радиоэлектроники. Здесь мы также занимаемся ВЭДом. Так, играемся с этими конструкциями разными. Вот
Стараемся что-то изучать, пробовать. Вот. Ставьте лайки. Всем всего доброго. До свидания. Подписывайтесь на наш канал.